Всем привет, кто смотрит меня. Сегодня у нас на обзоре необычный эксперимент. Организатор данного эксперимента зовут его Олег. Под ником видите на экране сейчас. Также участники, охотники за редкими рыбами. Спасибо ребятам, что поддержали, согласились на данный эксперимент. Цель данного эксперимента — моллюск мерценария зачетного веса. Зачетный вес составляет 130 грамм. С начала его появления 2012 года мало кому удавалось его поймать зачетным. Данный моллюск нужен в квест «Все виды». В общем, смотрим, что получилось.
Данный эксперимент длился игровую ночь. За игровую ночь было потрачено 69 флаконов супер удачи. Поймано Мерценарии Стимпсона было 13 штук и ни одного зачетного веса. Возникает вопрос к разработчикам. Может, это все-таки недоработки этого проекта? Или все 7 лет мы делаем что-то не так? Ну а нам остается ждать и надеяться, что нас услышат и исправят данную проблемку. Ну а с вами был Роман. Я с вами не прощаюсь. Надеюсь на ребят, что будут еще подобные эксперименты. Хочу им пожелать удачи в поисках редких хвостов. Ну а на этом все. Всем спасибо, пока и удачи.